Здравствуйте, дорогие друзья! Вы на канале Market Камин. У нас еще один камин готов для отправки покупателю. Называется он Chester Lux. Камин в таком солидном стиле, без рюшечек, без завитушечек. Камин с открывающимися дверками по бокам и большой открытой полкой. Цвет дерева здесь орех. Очень красивый натуральный шпон. Такой вот благородный цвет с рыжетиночкой немножко. В данном случае ширина камина 1,60 м, высота 1,5 м, глубина 45 сантиметров. По ссылочке там внизу будет описание этих каминов. Вот, размеры там разные бывают, побольше, поменьше. Как вы знаете, цвета мы делаем тоже любые. Дверки вот так вот выглядят изнутри. Чтобы вы примерно понимали размер, я положил туда пачку бумаги А4. Но стоя уже не входит. Ну, достаточно вместительные ящички. Внутри полки предусмотрено отверстие для проводов на случай, если будет стоять какая-то аппаратура. Здесь стоит очаг Dimplex Symphony 2608. Один из самых красивых очагов. Компания Dimplex, ирландская. Максимально красиво сделаны дровишки, очень реалистичное пламя. Подсветка кирпичной кладки, регулировка яркости. Отдельно дровишки можно выключить, отдельно можно пламя выключить, дровишки оставить. Есть функция обогрева с климат-контролем. То есть современный очаг, обслуживания не требуется никакого. Звука у данного очага нету. Сюда можно поставить другие очаги. Вот из недорогих это очаг Moonblaze. Он как раз со звуком. Очень приличный очаг, существенно дешевле с ним стоимость. А также можно поставить очаг 3D. Это открытая топка, стекла в ней нету. Здесь все основано на испарении воды. Заодно увлажняется воздух в помещении. Он тоже со звуком, с хорошим. Не все производители делают звук. Не всем покупателям он нужен. Напомню, что в нашем магазине размеры, очаги мы делаем любые. Цвет мы делаем любой. Предоплату мы не берем. Оплата у нас при получении, если вы находитесь в Москве и Московской области. Принесем, соберем, смотрите, проверяете. Если нравится, оплачивайте. Звоните, пишите, заказывайте, все с вами обсудим. Не забудьте подписаться на наш канал, подписчики нам очень нужны. Нам очень приятно, когда смотрят наш скромный труд.
Всего вам доброго.